Всех приветствую на своем канале. Хочется поделиться по итогу, что у меня получилось. Эту идею я вынашивала очень давно, еще в прошлом году, и наконец-то решила воплотить ее в жизнь, чему несказанно рада и надеюсь, что вам тоже пригодится. И кто-то тоже захочет сделать такой же красивый камин. Делала его из пеноплекса, как вы видите. По итогу этот камин у меня вышел на 2000 рублей, плюс-минус, потому что какие-то материалы у меня были дома, какие-то вот я докупала. Чтобы у нас все было крепко и надежно, я решила все-таки взять этот материал пеноплекс. Можно было сделать из коробок, пенопласта. Ну, вот пал выбор на пеноплекс, потому что с ним удобно работать. Работала я обычным канцелярским ножом, скрепляла я зубочистками. Я в начале видео показывала на титан и жидкие гвозди. Все хорошо, прочно держится, чему я несказанно рада. Ко мне пришел маленький помощник, который мне помогал. Все это время 2 дня суммарно я занималась камином. Можно было, конечно, сделать его и за один день, но я растянула удовольствие, так скажем, для того, чтобы было все не в тягость мне. Ну что, у нас уже практически готов камин. Самое сложное мы вырезали. Осталось только это все скрепить. Как я говорила ранее, скрепляла все на зубочистке, титан, клей и жидкие гвозди. Вот такая конструкция. И практически уже все готово. Долго я думала, какой у меня будет камин. Хотела изначально светлый, молочный сделать, знаете, такой, как слоновая кость, благородный, с золотом. Но потом подумала, что ни к чему у нас здесь. И пришла идея само собой. У нас на кухне были пласты, наверное, видели у меня во влогах кирпичики. Эти пласты стоят 170 рублей. Сходила я в наш магазинчик, где их покупала, но их не оказалось. Там один, по-моему, вот этот вот, показываю как раз таки пластик я купила, а остальные пришлось пожертвовать, забрать у кухни. Но я не жалею, потому что получилось очень красиво, гармонично, все в цвет. Очень была я рада тому, что можно их мыть, это моющиеся пласты, поэтому камин прослужит дольше. Это от меня такой небольшой лайфхак. Если кто-то хочет воспользоваться, можете, купить такие пласты. Они недорогие, бюджетные, поэтому и прекрасно смотрятся. Они еще, знаете, как объемные, такой 3D-эффект, как будто бы настоящие кирпичики. Далее, самое любимое мое занятие. Обожаю это состояние, когда можно воплотить свои задумки в жизнь, в реале. Хотелось мне крышку вот этого камина, или как она правильно называется, столешница, полочка, сделать ее, в общем, под дерево. Ну, в принципе, мне кажется, у меня получилось. Довольная своим результатом, решила сделать еще по бокам. Сейчас вам покажу. Взяла я, кстати, обычную краску, колер. Краска у меня была водоэмульсионная, развела. И при помощи ваточки сделала такой характерный рисунок для дерева. И в целом издалека вообще идеально смотрится. И вот уже камин заиграл другими красками. Посмотрите, какой он реалистично смотрится. И знаете, что я решила? Все-таки я сделаю портал вот этот сам не арочкой, а квадратным. Что-то мне захотелось так. Поэтому сейчас буду вместе с вами красить. Тоже решила сделать их более такие, знаете, шоколадные и взять золотую краску. Вообще он назывался, как же цвет? Шоколадный, да, по-моему. Так и назывался, цвет шоколада. Я его немножечко разбавила с водоэмульсионкой. Ну и получилось по итогу, когда он высох, получился красивый. Вот смотрите, какой оттенок. Благородный. Наш камин уже готов. Практически осталось пару штрихов. И будем его декорировать. Обожаю декорировать. Смотрите, Миша помогал мне. Покажи свои ручки. Ой, какой ты красавчик, иди мой. У нас уже тут на подходе. Ну что, осталось у нас еще заднюю стенку сделать в портале и убрать вот эту полочку, которая хотела давно от нее избавиться, и благодаря камину теперь у меня ее нет. Прошлого года у меня осталась такая веточка, гирляндочка, она у меня висела на шторе. Кто смотрит мои видео, наверняка узнали ее, и я расположила ее аккуратненько на рождественский новогодний камин. Я планирую найти для декора дрова, портал положить камина. Но сейчас пока будет вот такая гирляндочка, и припорошила я таким синтепухом. В прошлом году я также украшала елочку, делала имитацию снега, и получилось очень красиво.
по-новогоднему, поэтому решила пока так сделать. А дальше смотрите мое видео, и буду, наверное, как-то менять что-то декоративно в моем камине и ставить уже саму красавицу елочку. И, кстати, всех поздравляю заранее с наступающим Новым годом, годом тигра. Надеюсь, он нам принесет только самое лучшее, хорошее. И желаю всем, у кого не исполнились мечты или какие-то задумки, чтобы они обязательно воплотились в этом 2022 году. А я, в свою очередь, прощаюсь. И всем пока-пока. Ставьте лайк, если это вам видео понравилось. Пишите комментарии. И всем пока-пока.